24 глава Деяния. 24 глава Деяния. Все нашли? Олеся, можете прочитать. Когда мы смотрим Библию, очень интересно. Библия всегда оценит свидетельство. Но свидетельство это вообще другое. Если бы что-то я услышал, какое учение, если бы я не в своем жизни не утвердил, очень трудновато, чтобы доказывать, чтобы все делать, очень трудновато. А если бы я точно жил в нем, я точно испытывал этого все учения в своем жизни, мы можем легко говорить, потому что только мы можем в своем жизни, что произошло, можем рассказать. Это свидетельство. Поэтому свидетельство для нас это очень мощное. Я так думаю, что Анания тоже верующий в Бога. А почему? Но он все время пытался доказывать, чтобы не могут, но исторически, историки говорят, что он десятину приношения, он украл, он так это обвиняет их, этого выложит твое место. И точно так же иногда люди служили Господу, а так не боятся Бога. А как может священники показывать, что я такой хороший служитель, и доказывать, что я так священник, я самые высокие, значимые, беру себе ответственность, все религии, я такой самый высший священник, а что? Он любит деньги. Я понимаю, что сегодня очень интересные события, тоже Феликс, он тоже что-то, сколько он слышал, он понял, что как это неправильно Анания и священники обвиняют Павла, этого нету факта. Но говорят, что-то говорят, пытаются говорят, это не факт. А Павел говорит, что произошло, точно он говорит свой факт, в своем жизни, что произошло. Что он уверовал, он точно говорит. Поэтому он понял, кто-то говорит, еще хочет пытаться увеличивать, а пытался, чтобы так доказывать, делает, но ничего нету, потому что в самом деле не было. А Павел, у него нет. Он действительно, он боится Бога, потому что он знает, Иисус Христос, он точно воскрес из мертвых. Что наша надежда? Это наши предком, что надеяться? Когда Мессия придет, когда Он придет спас нас, Он должен, живой должен, мы верим, после жизни есть настоящая жизнь, вечная жизнь. Поэтому смерть не может влиять их, потому что я настоящий верю, что Бог, Он живой Бог. После смерти у меня есть открытая жизнь вечную. Не хочет жить, боится. Вы знаете, мы понимаем, хороший человек, я думаю, что кто? Турия, кто-то, Титури, это он, по-моему, он тоже успешный человек, по-моему. У него таланта много. Как может первый священник избрать его, деньгами может купить, чтобы он обвиняет Павла. Он может получить, я такой трудился, я красный диплом закончил. Я хорошо, когда я рассказал, много людей слушают меня хорошо. А кто использовал его? Он за кого он работает? Я не знаю. Вы, может быть, талантливые.
Вы можете успешный человек. Это не важно перед Господом. За кого вы работаете? За кого вы служите? Иногда люди все время пытаются доказывать: я успешный, я такой хороший, талантливый служитель. Я так умею так, я много делал, поэтому избери меня. Я такой хороший служитель. Для меня всегда есть один вопрос. За кого вы трудились? У вас цель жизни есть один. Ради Господа живешь? Или ради себя живешь? Ради себя живешь, а ты успеешь все делать. Если бы он может священник, он может начальник священник, не важно. Он действительно служитель, священник. Я понимаю, что она не священник. А что он? За кем он работает? У него действительно, он верит, что Бог, он живой Бог. Почему он так поступает? Он показывает себе, что я такой хороший священник, святый. Может быть, что большая одежда. Он может громко молиться. Он может так трепещет, показывать перед людьми. А у него интерес что? Может других. Я хочу стать начальством. Как? Вы знаете, это разные. Сегодня тоже мы увидели, Фелик, он знает свидетельство Павла, он знает. И через Писание этого, как тысяченачальника, он знает, чтобы Павел ничего не видит, ничего не виновен. Кто шумит эти? Вы знаете? Кто берет себе ответственность руководить этого города, беспорядок, самое не нравится шумит такой. Но народ все время так собирает, противостоит и показывает кулаком свою силу представителей наших. Они так боятся. Кто делал? Павел делал? Или что они делали сами? Кто шумели? Но тысяченачальника хорошо знает, не Павел шумели. Я знаю, кто-то шумели, это иудеи, от них шумели. Так? Но они обвиняют Павла, что он такие, чтобы все время народ шумит, этот человек, это нельзя. Надо доказывать до смерти, он должен наказывать. Он знает, кто шумел. Но он свидетельствует. Правильно, я по этому учению, которое они называют еретика, я этого учению я знал. По закону, по пророку, доказывать, что есть воскресение мертвые. Я пытался доказывать, что Иисус Христос, Он воскрес из мертвых. Из-за этого я страдал, виняет о них. Они надеются, их точно так же, их тоже надеются воскресение из мертвых. А какой пользы? Я по этому храм ходил, приношение ходил, поклонение, свое дела, совершает этого дела. Этого дела никто не увидели меня, как я шумел и другое дела. Никто не увидел. Я приехал сюда только 12 лет дней назад, чтобы приносить милостыню, собирать деньги, милостыню Иерусалимской церкви. А что это? Обвиняет это? Плохо нету. Он правильно говорит, он факт разговаривает. Когда услышал, что если вы хотели доказывать, они не могут, никто не может доказывать. Поняли, что надо, у них нет виновен. Нету такой. Не может отпустить. Потому что у них политические силы, связанные, религиозные силы. Они, если вы я так освобождает, по-моему, они обвиняют нас. Они могут пошумить еще проблемы.
Он знает, что правильно или неправильно, он знает. Но у него решения не могут по его решению. Потому что у него кто-то держит. Кто держит? Я знаю, что князь мира это один. Паисия. Почему ритуал говорит, что вы хорошо руководите, то все время хвалит? Почему так делает? Если вы правильно говорит, правильно только ты говорит, может еще хочет, чтобы ты ценил меня, по милости меня. Почему? Потому что он боится. Он хочет держать. Я знаю, кто князь мира здесь. Кто? У Павла есть один решение. После того, как он встретился с Иисусом, после того, как он признал Христа, познал Христа, он знает только один вопрос. Сколько я мучился, я неправильно сделал. Поэтому его одно желание он появляется, чтобы вы тоже познали Христа. Из-за этого одно желание он пытается и говорит, и свидетельствует, чтобы другие люди тоже увидели, чтобы они жили перед Богом живой, перед Богом живого Бога. Мы действительно верим в Бога. По-моему, Феликс, у него есть сердце, когда услышал Павла, но он правильно говорит так. Тоже он пытался пригласить его, чтобы еще может слушать этого дела, потому что он тоже курс, по-моему, этого учения. По-моему, он тоже знает, чтобы ничего не плохое научит. Он знает. Он хотел интересно слушать проповедь. Как вы знаете, как Ирод слушал. Они слушают, интересно слушают. Но решения нету как. Я думаю, что это Феликс одинаково, по-моему. Он может слушать, часто пригласить, еще может слушать. У него не желание только слушать. Может, от него какой деньги может получить. Как? Как наши состояния перед Господом. Мы можем приятно слушать проповедь. Приятно слушать что-то учение. А решения пока нету. Если пока он может приносить мне деньги, может удобство, может финансовый какой, если он дает что-то мне плюс, хорошо, я буду подчиняться. Он дает мне. Если он гарантирует, завтра у меня зарплату увеличивает, но из-за этого он дает мне какой задачу, я буду сегодня какой пост делать. Я буду это делать. Могу, готов решить. Но искреннего решения нету. Вы знаете, что Бог наш, Он живой Бог. Павел стоит перед этой судьей. Не этого перед Синедрионе. Или перед этого, кто это, я думаю, что Филипп. Я не знаю, он большой начальником. Он представителем, как это, Римская империя, он так. У него большой. Он судья, он так хочет судить. А Павел, ничто это. Он не начальником, как религиозный, как Анания. Всегда начальника перед ними, он сидит самая, не такой, обвинитель. Вы знаете, его сердца нету держимости. Давления нету. Он свободный человек. Почему? Потому что он знает. Он знает истину. Он дает ему свободными. Живой Бог.
Я знаю, это воскрес из мертвых. Я знаю, это смерть не конец жизни. Он знает настоящую жизнь после этого воскресения из мертвых. Это настоящая жизнь моя будет. У него надежда только один. Он не так думал, он так верил. И поступает, как у него вера такой поступает. Поэтому люди интересуются. По-моему, Феликс, он тоже такое начальство, у него так может не свободу. Да? Но говорят, что он много деньги собирает, он любит деньги. Из-за этого, может быть, что судит, может быть, правильно или неправильно, деньги больше дает, а может быть, что немножко уменьшает срок, может быть. Я не знаю, сейчас здесь или нет, но мы не знаем такие. Такой есть какого жизнь. Потому что мирская жизнь одинакова. Кто-то держит, руководит. А не кто ценит. Деньги практически он ценит. Они все боятся. Он управляет нас. А зачем деньги у него? Так много. Я думаю, что достаточно. А зачем хочет еще? Требует от Павла деньги. Вообще я не знаю. Не хватает, по-моему. Сколько хватает? Может быть, что так хватает, или, по-моему, никогда может без конца не хватает. Может. Я хочу, чтобы мы всегда получили благодать Божия. У нас вера должна быть искренним. Он служил Господу, беспорочен вера. Совести своей, беспорочен совести, он служит. Он служит настоящему Богу, он живому Богу. Он служил. Поэтому он всегда свободный. Я думаю, что вначале кто сидит, судит, по-моему, естественно, интересуется. А почему у меня такого тяжелости, а у него так, почему так свободный? Человек такого тяжелого положения, он тоже точно говорит, точно мне так интересно. Хочу еще больше слушать тебя. Что-то у тебя есть. Я хочу еще общаться с тобою. Христианин должен быть иметь такого жизнь. Кто дает это настоящую жизнь? Христос дает. Поэтому я часто спрашиваю, у вас есть Дух Святой. У вас есть Христос, который, но живой Бог. Он господствует в мою жизнь. Или другой господствует. У нас христианин, называем христианин много. Искренний христианин, кто может? Только Бог считает. Так? Бог принят решение. Не от человека. Анания и священника не думают, не такой я, мы все свое старейшины вместе они пришли, да, это надо, да, делает. Фактически не так, да. Я хочу, чтобы мы стоим перед Господом всегда, как Павел. Потому что Он знает. Иисус Христос, Он воскрес из мертвых. Он живой Бог. Я буду служить Ему, как беспорочный совесть свою. Заповедь Божья, закон Божий, где написано? Сердце наше написано. Когда мы стоим перед Господом, чтобы принять решение, чтобы подчиняться, Он научит, Он совесть свою всегда научит, что правильно, что Бог хочет.
Если вы обращаетесь к Богу, спрашивать, Он хочет. Когда после водного крещения я спрашивал, теперь уже ты принял Иисуса, Он так живет. Если искренним сердцем ты обращаешься к Нему, тогда Он научит тебя, если ты готов слушать. Можно пить, говорят, что ты должен спросить. Можно пить, спросить Господу, живому, беспорочной совести. Я не хочу, чтобы так это регулярно, это нормально, потому что показывает внешний вид. По-моему, Анания хороший верующий. Старейшины тоже хороший верующий. А внутри не знаю какой. Может, ты лицемерный или не лицемерный. Для нас очень важно. Бог наш, Он живой. Не надо только показывать, доказывать, хочешь, что я такой. Ты должен стоять перед Господом. Непорочной совести своей. Служите. Наш Бог, Он живой Бог. Мы увидели, это суд Павла перед Синедрионом. Мы видели. Сегодня тоже мы увидели перед Феликсом. И следующий тоже суд, тоже продолжение, несколько глав, почему так идет. Павел избранный Богом, который Он должен свидетельствовать обо мне. Мое имя Он должен страдать, свидетельствовать о царем и язычником, и юдеям. У него это желание. Его призначение, Он исполняет его задачи. Если бы мы точно так же встречаться с Иисусом, как Павел, жизни, по-моему, не может. У него есть одно желание. Одно желание у него. Я хочу, чтобы ты тоже познал Христа. Я увидел в твоем жизни, так как раньше я так страдал, ты так делаешь. Я точно так же против церкви, сколько сделал, а вы точно так же, я так был такие. Но когда я познал Христа, Бог научит все Писание, закона и пророки говорят о воскресении из мертвых. Вот это Христос. Вот это Иисус. Он Христос наш. Он Спаситель наш. Он пытается доказывать это. Он живет перед ними, этого без вопросов. Люди увидели жизнь Павла. Они все знают, чтобы он верит настоящему. Я хочу, чтобы мы проверили в своем жизни перед Господом. Действительно, вера наша настоящему. Или вера наша лицемерная. Для нас всегда есть один вопрос. Но говорят, что историки говорят, что он был пленный. Он был такой рабом, он стал какой начальник, он очень известный Феликс. Чтобы получить такого начальства, я не знаю, сколько он трудился. Сколько он неправильно, он все делал, мы не знаем такое. Для нас, может быть, мира хвалит. Ой, такого человека уважает, может быть. Бог смотрит на нас. Что? Ты за кого? Ты последует. В твоем жизни за кого ты последует? Деньги господствуют в твою жизнь.
Это мир один Господь есть. Дьявол, он через деньги и через что-то дает, это хочет руководить тебя. Это мир все рабства. Один есть путь свободы через Иисуса Христа. Поэтому Павел знал после этого. Он пытался рассказать. Я хочу, чтобы мы всегда получили благодать Божия, если бы мы верим в силу Евангелия, сила Иисуса Христа, что? Если бы я испытывал, мы можем свидетельствовать. Слово Божье всегда говорит: не бойся, я с тобою. Если бы со мной Господь Иисус, если бы я живу ради Господа, я знаю, это смерти, это уже начало жизни моей. Поэтому Он может победить смерть. Он может победить мир. Кто может победить мир? Все мир одинаково. Течение большое идет. Все люди идут такого потоки. Христиане только против этого потоки. Потому что у тебя есть жизнь. Да? У кого нет жизни, он не может иметь силу против течения, не могут. Я желаю вам, чтобы вы получили победу во Христе Иисусе. Настоящая вера только один. Только Дух Святой дает. Дух Святой утвердит. Тогда ты можешь так поступать. Когда вы получили исполнение Духа Святого, вы можете так поступать, как Павел. Если Дух Святой силы нету, может Феликс как еще часто слышать, может быть. Но все равно всегда деньги не дает, уже это неинтересно. Почему он садил? Он знает, сначала он дает свободный. Когда он уже знает, что надо следующий другой, он уже боится. Я отступил, это начальство. Это как Анания, этого религиозный плащ, они тоже так, иудеи тоже обвиняют меня, поэтому он так хотел, опять заключил тюрьма. Да? Мы видели, я так понимаю, этого Библия и так говорит. Да? Он сначала дает совсем свободно. Он сказал, заключил тюрьма или так, не дает свободу. Наоборот, встречи его, захоронить его, но неудобные гостиницы, по-моему. Но неудобные гостиницы, но встречи его, и кормить его, встретиться с кем-то, этого, все свободно, дает ему свободу. И потом он боится, он принял решение. Я не знаю, сколько он услышал от Павла, но с удовольствием слышал, по-моему. Но все равно решение, что все равно по решению по себе. Как в нашей жизни, я не знаю, что Дух Святой ударит. Не всегда мне удовольствие дает. Нет, иногда Он стучат нас. Я не хочу продолжать этого жизнь. Я хочу принять решение, чтобы живет перед Господом. Мы называем это покаяние. Покаяние всегда нуля оттуда начинает. Я уже 10 лет тому назад я покаялся, поэтому я так чистый всегда. Я не знаю, но Слово Божье стучит, а у меня действительно или нет. Нам надо принять решение. Не важно, если вы Бог считает, а ты только слух говорит, Господи, Господи, а ты не мой общий. Если он так говорит, а кто меняет? Так? Перед Господом есть один.
один принцип во Христе Иисусе дает нам свободу. Я желаю вам, чтобы вы получили исполнение Духа Божия, чтобы вы получили свободу от всякого. Давайте помолимся. Отец, мы благодарим Тебя за то, что Ты нас искупил. Помоги нам, что мы всегда получили Твое руководство. Дух Святой наполни. Господь, Ты благослови наши желания тоже. Одно наше желание, чтобы мы должны стоять перед Господом. Наш Бог, Он живой. Он может все может решить. Господь, мы верим, что только Христос, Он дает нам прощение грехов. Христос, только Он решение моей проблемы. Только Христос. Ты действительно наш Спаситель, Господь. Только Ты господствуй в нашей жизни. Помилуй нас, чтобы мы могли силу Духа Божия получить и свидетельствовать, что Иисус Господь и Спаситель. Чтобы сила и Духа Святого мы можем подчиняться Тебе. Ты, Господь, я Твой раб. Во имя Иисуса Христа Ты благослови нас, чтобы мы всегда искренним сердцем, беспорочным совести и поклоняться Тебе в Духе истине. Господь, Ты благослови. Во имя Иисуса Христа мы молимся. Аминь. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не веди нас во искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила, слава во веки. Аминь. Слава Богу, будьте благословенны.